Всем привет, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Non-Stop Play, с вами Кейден. И мы продолжаем проходить игру Tomb Raider. Итак, а в прошлой серии мы остановились на том, что слились вон туда, упали вниз. И спасаем сейчас своих друзей. Это Иона, это еще двое. Не знаю, как зовут. Так. Я понимаю, то, что нам куда-то надо залезть. Куда именно и что надо сделать. Надо подумать. Вот у меня вопрос вот с этими вентилями, что делать? Вот, может их поджечь, можно как-нибудь, не? А вдруг получше? А, сюда прыгнуть можно, ё-моё. Да не ссыте, не грохнитесь. Я же знаю то, что... А, не, можете, блин. Давай, давай, ускоряюсь. Ща вытащу, не ссы. Ломаем вентиль. Алло! Что? Мне назад надо мне вернуться, алло. Вы что творите? Так, запрыгиваем. Ломаем вентиля. Слышь, молчи давай. Да, можно здесь запрыгнуть. Подожди. Подожди, я думаю. Давайте попробуем раскачать. О, давайте. Итак, готовы? Раскачиваем. Вес Ну. на одну сторону. По моему счету. Давай, Раз, быстрей. 2, 3. Качай! Хорош. Еще! Нет, чуть-чуть. И сколько я буду ждать вас, алло. Качай, качай. Короче, они должны ее раскачать, а мы должны в этот момент запрыгнуть, походу. Потому что по-другому я не вижу, зачем эти вентили открывать. Они же, получается, должны нас выкинуть. Правильно? Получается, она должна откатиться от нас сейчас. А там, видимо, какая-то хрень, которую можно, через которую можно выбраться. Давайте попробуем раскачать. Не, ну можно только их вернуть, конечно. Но я хочу тоже выбраться, поэтому я подожду. Раскачиваем. Давайте, раскачивайте. Вес на одну сторону. По моему счету. Раз, 2, Давай. 3. Качай! Раз. Хорошо. Еще! Давай, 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 давай. Раз, 2, 3. Качай! Не туда. Давай. Не получится. Да нет, ну что ж такое-то? Тогда попробуем взорвать. Не получается так. Забраться до нее нельзя. Тогда мы будем взрывать прямо от нас. Прямо оттуда. Ребят, я спасаю вас, а не спасаю себя, получается. Ну ладно. Давайте пожертвуем. Получается, с собой, потому что иначе нам, в принципе, отсюда не выбраться. Кроме как на этой штучке. Раз. И два. Надо две взорвать. Так, давайте, накачай. Давай. Раскачивать собираетесь сегодня? Не получится так, понимаешь? Нужно как-то объединить эти два. Так, как бы мне их... Может, вот так-то вот? Да, получилось. Есть. Опа. А вот они и выбрались. Ха-ха. Спасибо. Господи, просто чудо. Пожалуйста. Теперь бы мне самому выбраться. А, спасибо. Спасибо. Вот за это спасибо большое. Клеточка. Взяли, опустили мне клетку. Хорош. Они, видимо, две подвешены друг на друге. Сваливай. Вы на свободе, но здесь все рушится. Я назначил место Мы в курсе. встречи сразу за мостом. Вертолет скоро прибудет. Пора ищет Сэмми и Уитмана. Ребят, нельзя на самолет, на вертолет садиться. Ни в коем случае. Нельзя. Ломай. Сейчас мы вас разнесем тут нахрен. Ребят, вы тут сейчас получите у меня. Крепость братства. Что-то с вами не очень все хорошо. Ребят, у вас все плохо. Так, до свидания. На-ка, минус. На-ка, еще минус. На-ка. Ты и так помрешь, наверное.
Как я угадал, что он так помрет. Так, собираем. Ау, нельзя собрать, да? Ладно, пойдем здесь. Ух, разнесло. Идем. Нормально. По крышам, все хорошо. Оба. Отлично, полезли. Так, нам сюда, видимо. Да. Хорошо. Еще разочек. Пока все вместе. Пока. Приятно было с тобой пообщаться. Увидеться, да. Всем до скорых встреч. Так. А мы... Ребят, я с вами, пацаны. Но я все равно с вами. Я пройду после вас. Нам... Опа! Труп. С него 10 запчастей упало. Неплохо. Что это такое? О! Никто не выживет. Что-то... Дневник какой-то. Никто не уйдет. Никто не уйдет. Вот. Это я слышала перед крушением. Обряд из гробницы Пимика. Почему Чего? он так интересует Матиаса? Оп, карта. Спасибо. Мы забрали карту и какой-то дневничок. Побежали теперь. Так. Ребят, я с вами, пацаны. Пока. Тихо. Ты по кому тут стрелять думал, алло? Ай-яй-яй! На! Ух ты, разнесло. Нет, ты не скроешься. Мужик, нет, не думай. Все. Я ему сказал до свидания. Давай, крепись. Хорошо. Полезли. Так, там двое было. Один с автоматом, второй с... Когда мне вернут мое оружие? Расскажите мне, пожалуйста. Почему я не могу забрать у них автомат? Что за бред? Опа, здорово. Лара, ты жива? Прикинь. И вы? То есть, как вы? Что случилось? Они перестали видеть во мне угрозу и разрешили ходить почти свободно. Вы знали, где остальные? Да, Сэмми схватили. Но что я мог сделать без оружия? Это братство — антропологическое чудо, Лара. Они чокнутые Да? убийцы, доктор Уитман. Нам всем нужно выбираться отсюда. Да, конечно. Ага. Я посторожу здесь. Скажешь, как там что? Посторожит он, ага, конечно, козел. Я тебя, твою дурную натуру сразу вычислил. Просто я вот тебя насквозь вижу, понял? Я знаю, как он посторожит, ребят. Сейчас нас придут тут забирать с двух сторон. Посторожит он. Ты избранная, Саманта. Это большая честь для тебя. Для всех нас. Ага, Кое-кто для всех уже нас, начал конечно, большая сомневаться, честь. что мы тебя найдем. Но ты здесь. Послушайте, я знаю, что вы считаете меня особенной. Но это не Но так. это не так. Ха! Я не хочу быть избранной. Отличный Не сценарий. имеет значения, чего ты хочешь. Важно, кто ты. Кровь Пимика течет в твоих жилах. Не Думаю, гони! ты это знаешь, Саманта. Она просто немного знает. Зачем все это, Матиас? Это же сумасшествие. Ты ищешь причины там, где их нет. Когда-то я тоже сделал эту ошибку. Тогда я думал, Чего? что сюда могут дойти корабли и долететь самолеты. Я просто хочу домой. Я хочу, девочка. И много лет ждал этого дня. Я жил ради него. Ты думаешь, я не пытался бежать отсюда? Это невозможно. Мы все здесь в ловушке. Но ты, Саманта, в твоих силах освободить нас. Хватит уже Многие общаться, ребят. отдали свою душу за этот дар. Дайте поиграть. Огонь все разгорается. А вторая девка исчезла. Неплохо. Надо с этим кончать. Дмитрий, сторожи ее. Сейчас я тебе досторожусь. Дмитрий, пришла твоя кончина. Хорош. Вот и все. Боже мой, ты здесь! Я уже решила, что схожу с ума. Все Все хорошо. Только что-то у меня фризит, по-моему, видео. Иногда так. Мое оружие. Вот оно. Как теперь отсюда выбраться? Надо уходить, пока он не вернулся. Сейчас мы те. Уитмен! Уитмен!
Дальше, если он Чёрт, вернется, где же он? то мы сейчас всех порвем, ребят. Сейчас мы. Беги, Лара, беги! Взять их! Беги! Струнный зал! Убей! Неплохо, неплохо. Так. Опа. Сэмми нас... От Сэмми нас отрезали. И в нас уже стреляют. Это очень нехорошо, друзья. Это не есть хорошо. На-ка! Следующий. По одному выходим. И получаем свою дозу пиздюлей. Выходим по одному. На-ка, на-ка. Умри. Хорошо. Ты... Да я тебя с пистолета завалю, ты. Хорош. Минус. Своим же динамитом. Тихо! Успокойся. Я тебе ничего не сделал. Козел. На! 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 Есть, еще минус. Мои патроны, спасибо. Да ё-моё, что такое косой-то? Прилетело. Так, кто еще? Кто еще не выходил? Тихо. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Тихо. Все взрывается вокруг. О. Здорово, пацаны. Что-то мне подсказывает, что сейчас будет не очень хорошо мне. Тут два тяжеловесика. Минус. А, все что ли? Да, быстро, однако, быстро. А этих я могу подобрать? Давай. Еще. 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 Хорошо, и сваливаем. Пока огонь не настиг нас. Так, куда теперь? Патроны, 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 патроны. Патроны, спасибо. Не слепи меня. Бесит такие фонари, которые берут и слепят. Так, перезаряжаем. Перезаряжаем. Как дробовик можно. Я бы хотел на пистолет, но что-то как-то 2 из 3 и все. О, пацаны, не. Сегодня вам, короче, не ваш день сегодня. Лёг. Ой-ой-ой, тихо. На-ка. В голову. Получил. Еще один вижу. На. Ай-яй-яй-яй-яй. На. Хорошо. Так, там пусто, по-моему. Ни хрена, там не пусто. Я ошибался. Потуши факел. Уйди. Вот скотобаза. Сваливаем. Ой, прям динамит, прям в меня. Выходи. На! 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 Вот и все. Только попробуй ко мне еще подойди. Паскуда, тварь. Отымею. Все собрали, по-моему. Погнали. Сейчас мы всех отстреляем. Куда ты? Куда ты собрался? Куда ты собрался? А ты куда? А ты куда? Лежать всем, ребят. Так, вот с тобой надо только по-другому, да, разбираться? Опа! Опа! На! Козел. Будешь знать. Так. Проходим дальше, чё? Истребляя все живое на своем пути. Так, что-то. По-моему, что-то очень тихо. О, Все, найдите избранную, а это моя. ёшкин кот. Противотанковая такая, ПВОшечка. О-о-о-о-о! Здорово. Здорово, здорово. Все взрывается. А! Тихо! Стой, не убивай! Стой, говорю! Хорош. Даже не думай. Да, у него волхак, ребят, он меня видит в высоте. Погнали!
На! Зачем с этой ты прям? Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, тихо. Твою мать. Рано открылась, папа. Прячешься? Тебя сейчас завалят. Сейчас по земле раскатаю. На! На! Средняя кнопка мыши! Ху-ху-ху! Гранатомет. Нормальная вещь. Сейчас она на скотч. Опа. Ну чё, пацаны? Получше новое снаряжение, гранатомет. Сейчас мы-то тут стенку-то снесем. Ура, я вырубил этот фонарь. Я вас сейчас реально всех прикончу. Ты не представляешь, что я могу. Лучше беги. Я тебя предупреждал. Предупреждал? Предупреждал. Ты меня не послушал? Не послушал. Вот и лежит теперь отдыхай. Тихо, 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 тихо. Перезаряжаюсь. На. Тротил летит. Да умрешь ты сегодня, нет. Еще плюс 2. Наверху. Не вижу ни хрена. Понимаете, вообще не вижу. На. На. Хорош, -1. Вот он. -2. Снизу, по-моему, пусто. Так, патрончики собираем. Гранаты не нужны. Кстати, можно было им сюда гранатку кинуть. Вообще, только в путь залетело бы. А у нас уже 1200 тем временем. Как раз лагерь братства. Помповый дробовик. Модификация оружия в помповый. Давай. Спасибо. Запчасть. Пистолет. Выполнено. Автозапуск. Выполняем тогда. Пистолет полностью улучшен. Давайте еще посмотрим по автомату. У нас дульный тормоз, экстрактор, скорострельность. Уменьшает отдачу. Магазин плюс. И все, больше ни на что не хватает. 169 осталось. Может, что-нибудь еще здесь, конечно, попробовать. Но, по-моему, здесь ничего нет. Такого прям дешевого. Да. И есть одно очко навыков, которое мы, в принципе, использовать не сможем. И, в принципе, вот, улучшаем. Поэтому удар сбоку. Поехали. Так. Ну что ж. Все улучшили. Можно лезть. Наверх. Понеслась. Есть прогресс. Так. Отлично, еще патрончик. Тихо, аккуратненько. Потихонечку. Лезем. Так. Есть. Зашли куда надо. Понято. Вас понял. Дробовичок. Па! Нет, знаешь, гранатометчик. Я знаю, что нажать надо. Только надо дойти сначала. Не подходите ко мне! Ах, вы козлы, Сэмми зажали, смотри. Да хватайся ты, дура... Боже мой. Что происходит? Я хватанулся, честно. Что творишь-то? Опа. Отлично, поехали. Сейчас мы вас истребим тут, ребят. Смотри, что могу. Видали? На. Выпрыгнул, -1. -2. Третий убегает. -3.
Еще один. Оглушен. Сверху есть. Где? На. Минус. Видно хреново просто. Сказал вообще не. Вон, выглянул. На. Минус. Еще один где-то рядом. Или нет? Я же говорю, где-то рядом. Куда ты полез? Дурачок. На, добить. Теперь ты. Ты сейчас тоже ляжешь. Сейчас. Я найду, где еще один с автоматом. Калашматит. Вижу. На-ка. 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 На-ка, пацаны. Получите-ка. Зажим. Чик. На-ка. Козлы. На-ка. Козлы. Ну, взорви. Хорошо. И еще минус 2. Да еще кто-то, да вы заколебали. Идите отсюда, а. Иди отсюда. На, зажал просто в него. Да уйди. У меня фиг заряд. Повезло. Чуть меня не забрали сейчас. Так. Слепят опять, смотри. Ах, скотин, защищает. Урод. Я тебя сейчас постреляю. Сейчас я тебя постреляю. Сейчас у меня получится. Сейчас туда-сюда бегу-то. На-ка. Нет, не получается. Ладно, да, полезно. Тихо. Ах ты. Сваливаем, давай. На-ка, минус 2. Залетел, дал. Отлично. Тихо, ребята, успокойтесь. Успокойся, я сказал. Да что мне сделать-то теперь? Гранатомет. На. Все, меня убили. Какой гранатомет? Откуда здесь? Куда гранатомет кидать? Погнали. Еще раз заново, что ты угораешь? Да я в курсе, что она вон там. Давай, побежали. Лара, вперед. Ох! Хорошо, брат. Ой, хорошо. Еще чуть-чуть, и мы сейчас это ляжем. Вперед, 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 сразу. Сразу и расстрел. На месте просто здесь. Отлично, положили. Да как ты меня шьешь-то? Где от меня, а? Ну все, я жду. Мне похуй. Я жду КД. Моих КПшек. А теперь давай вот здесь прошей. Отлично, молодец. Еще парочку. Вот здесь сломай. Молодец. Я сваливаю. Ждем, пока экран уйдет красненький. И начинаем. Чпух! До свидания. Да, вы не сможете ничего сделать, ребят. Вы ни о чем. Иди, Кроки, я за тобой. Но в вертолет садиться нельзя. Просто поверь мне. Понятно. Прошу, поверь. Беги. Ну, вот, в принципе, мы спасли Сэмми. И давайте будем сами выбираться в следующей серии. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, вступайте в группу Всем спасибо за просмотр, короче, ребят. Подписываемся на канал, вступаем в группу ВКонтакте, комментируем и ставим лайки. Всем еще раз спасибо, всем удачи, всем до новых встреч и всем